Доброе утро. Наш лидер Рамзан Кадыров уделяет проблемам молодежи огромное внимание. На сегодняшний день у нас есть все необходимые условия для профессионального роста, развития и совершенствования. Мы должны ценить это и всеми силами оправдывать его доверие и надежды. Как мы знаем, 5 октября республика отмечает День молодежи. Сегодня в нашей студии именно молодые, перспективные, талантливые гости. Капитан команды КВН сборной вузов Чеченской Республики Иса Дадаев и участник команды Мансур Затаев. Доброе утро, ребята. Доброе утро, Максим Ильдикахыл. Для начала хочу поздравить вас с Днем молодежи. Огромное спасибо, все взаимно вас также. Вы представляете команду КВН сборной вузов Чеченской Республики. Расскажите о самой команде и как все начиналось. Начиналось это в 2015 году. Да, в Чеченской лиге. По итогам Чеченской лиги, которая проходила в Министерстве по делам молодежи, собралась команда из 3 команд. То есть это Чеченский государственный университет, нефтяной университет и педагогический институт на тот момент. Да. Я так понимаю, что вы были у истоков. Так точно, да, вот команда именно с нас и началась. К сожалению, с того момента, с момента создания, с первого года мы не смогли поехать на ежегодный фестиваль в Сочи, но благодаря руководству нашего министерства нас все-таки отправили в региональную лигу «Кавказ». С первого сезона выиграли эту лигу, потом уже нас повезли в Сочи. В Сочи мы попали в центральную лигу, это уже на уровень выше 2 года, и мы уже, можно сказать, прям команда. В телеке. Интересно было бы узнать о ваших достижениях. Какая ваша самая главная победа? На данный момент самая главная победа это проход в премьер-лигу на Первый канал. Это, за 2 года, мне кажется, немного кому это удавалось. Мы, конечно, не столько гордимся, сколько сами, наверное, удивлены этому. Следующий вопрос интересует всех наших телезрителей. Кто придумывает у вас шутки? У многих команд есть авторы. То есть есть актеры, Да. вот те люди, которые на сцене, которых мы привыкли видеть, это просто актеры. А за кулисами, то есть в команде целая команда авторов, которые пишут, придумывают юмор, просто отдают им, их ставят, у них целые хореографы и так далее. Сейчас просто разбили все иллюзии. У нас такого нет, абсолютно все. Вот даже если честно, многие удивляются, что звукооператор, человек, который просто на ноутбуке сидит, включает музыку, даже он придумывает шутки, и порой очень даже самые смешные. Руководитель нашей команды, нынче это Ислам Кандаев, он нам сказал, с тех пор, как мы начали работать вместе, он сказал, что у этой команды никогда не будет левых авторов. То есть, если хотите добиться чего-то в КВН, сами будете все делать. И все. И даже если мы захотим, мы не можем их нанять, надо самим работать. Сейчас, и если сравнить время, вернуться немного ранее, этот путь, который вы проделали за эти года, как было тяжело, и состояние вот сейчас вам приходится прилагать те же усилия, что раньше. Сейчас мы, в принципе, в том же ритме работаем, в том же темпе работаем, делаем все точно так же, как было и в прошлом, и в позапрошлом году, но почему-то руководитель говорит, что мы очень сильно расслабились. Мы не знаем, что нам нужно делать. Нет, наверное, это другой уровень, и нам нужно во много раз больше. И выросли, и сейчас количество забот увеличилось. Кто-то работает, кто-то там еще где-то, поэтому у нас времени бывает куда меньше на основную нашу работу в КВН. Но за то время, которое у нас появляется свободное, мы в это время работаем, мне кажется, очень даже неплохо. А у вас, ребятам в команде, каждому отводится какая-то своя определенная роль, или вы меняете постоянно образы? Образы не меняем, нет, образы есть, они как-то, я не знаю, как это все сложилось. Нету такого, что там 2 человека, которые стоят справа, которые отвечают за какой-то стереотипный юмор, они пишут на себя, другие, там, кто делает музыку, тот делает музыку, такого нету. То есть пришли на сбор, разошлись по 2 человека на 20 минут, и все пишут друг на друга, просто куда мысль пошла, туда и пишут. Как-то так. Каковы ваши ближайшие планы, цели, какие вершины собираетесь покорять? Сегодня вечером у нас 863 тысячи выступлений, поэтому мы очень сильно заняты. Вот сейчас эти праздники пройдут, нас пригласили, это тоже очень сильно крутое мероприятие. 23 ноября в городе Москва пройдет Кубок мэра Москвы. И нашу команду-то пригласили. Не знаю насколько, но мне кажется, это очень крутое такое мероприятие. И то, что команду с нашей республики сюда пригласили, это тоже
много, мне кажется, стоит. И после уже подготовка к сочинскому фестивалю. Самое главное, наверное, Кубок выступление, да, для нашей команды будет Кубок Кадырова. Мы В этом очень сильно году. надеемся там выступить и наконец забрать этот кубок. Просто. Мы все выигрывали. Да, а вот у сборной вузов Чеченской Республики нет Кубка Кадырова. Вот мы очень сильно переживаем за это, и мы должны ее забрать. Ребят, ну, мне остается только пожелать вам удачи, а вот что вы пожелаете нашим телезрителям? Мы с ЛТА Берт QL поздравляем молодежь с Днем молодежи, грозненцев с Днем города, учителей с Днем учителя. И самое главное, Рамзан Ахматович, поздравляю вас с днем рождения. Я уверен, что вы смотрите ЧГТРК Грозный. Молодоженов еще со свадьбой А, Грозный нужно да, поздравить. да, Берт QL. Алберт Абоймуси. Поздравляю еще раз вас с Днем молодежи, ребята. Вас И также. Спасибо. И вас. радуйте нас, смешите, улыбайте. Будем стараться. Ну а мы продолжаем. Далее рекламная пауза. Оставайтесь с нами, не переключайтесь.